Добрый день, дорогие друзья! Сегодня я покажу вам способ быстрого нанесения на плане условного обозначения масштаба и ориентации на север с помощью Динамо. Я для начала два слова скажу, что это такое, как это вообще происходит в Revit. При проектировании генпланисты и не только знают, что с планами вообще, в принципе, еще из уроков географии мы знаем, что у нас есть северный полюс, на который ориентируются все географические карты. И, соответственно, все карты мира построены таким образом, что у нас север находится вверху, то есть так условно принято, и юг находится внизу, значит, восток справа, и это если смотреть сверху, конечно, а запад слева. И генпланисты, уже работая с такими картами, наносят условное обозначение. Вот оно обычно выглядит в таком виде, может быть похожим на такое. Самое главное, чтобы у этого обозначения был выделен элемент, который указывает направление севера. И вот такой пример. У меня есть какой-то условная схема здания, которая посажена на подложенную какую-то картинку карты. Вроде как бы все в порядке, в принципе, но вот такая вот у меня, вещь. Я решил немножко его модернизировать. Я дописал вот этот условный значок, пририсовал к нему еще вот такую схему масштаба. И теперь у каждого вида у нас есть возможность смотреть, вот он, текущий масштаб 1 к 300. Если вставить этот значок в вид, то и поставить вот здесь текущий масштаб, это 300, вот здесь вписать его, 300, то мы получим соответствие такое, что вот это расстояние будет выписываться вот сюда. То есть, если я буду менять масштаб, 300, например, там 200, у меня будет, соответственно, меняться вот здесь эта графа линейная, все размеры будут меняться, причем это я сделал ее и в метрах, в системе Си, и в футах, эмпирическая система. Точнее, даже не эмпирическая, а имперская, я бы как-то так, Empiric System, в общем, это американская, английская система футов, которая до сих пор еще жива. Еще меряют шагами американцы, так привыкли, это их вопрос, их удобство. То есть бывает так, что мы и пользуемся, поэтому я решил такой универсальный значок приделать. Возвращаемся к нашему плану. У Revit есть возможность ориентировать план не только на север, на истинный север, так называемый, но и на условный север. Хотя я бы его назвал не условный север, а по-другому. Во-первых, это не север, а это это даже севером не назвать, это просто измененная ориентация в пространстве Revit. Это не север. Это не север. Север у нас один единственный, то есть истинный. Все остальное это повернутый относительно севера какой-то план. То есть просто можно было бы ориентацию назвать просто измененная ориентация. Вот так решили назвать. Может быть, это я считаю немножко путаницу вносит, потому что зачем два севера, если он есть один. Но бог с ним, с переводами, ладно. Наша задача это оформлять быстро, правильно и без ошибок. Это наша задача, не переводить. Как видите, я переключил на условный север, и у меня план повернулся в какое-то направление, так скажем, какое-то. Это какое-то направление задал я, то есть план каждый можно поворачивать. Здесь в управлениях есть возможность повернуть. Опять видите, я сам путаюсь, какой север повернуть, истинный или условный.
все-таки истинный. Но эта операция возможна только при режиме истинный север. В общем, я два слова объясню. Значит, вот этот условный север, это вот в этом плане, это тот план, который мы оформляем для чертежей. То есть при оформлении здания, обычно у нас здания имеют прямоугольную форму, намного удобнее, когда оно расположено, вот, нам не важен в принципе север, нам важно само здание, нам важно расположение входа у здания, нам нужно расположение окон, дверей. То есть мы не смотрим, где север, мы смотрим само здание и как оно устроено. Нам это намного важнее, чем расположение по отношению к северу. Вот я условно пока рисую. Вот какое-то, например, здание вот с таким входом, и мы сразу понимаем, что нам не нужно его поворачивать на какие-то градусы, нам нужно работать с ним. Оформлять этот план и оси расставлять, то есть размеры, зачем это все делать, поворачивать куда-то. Вот для того, чтобы на одном плане можно было оформлять рабочие чертежи, эскизные планы, а на другом плане можно было ориентировать здание в пространстве, и сделан для этого вот эта кнопочка «Ориентация в пространстве». Вот, я возвращаю все обратно, как было. Теперь мы возвращаем, то есть есть два параметра для плана, это мы уже поняли. Теперь возвращаемся к нашим поворотам. Вот видите, насколько оно уже, вот я нажал кнопочку «Повернуть истинный север», и у меня появилась вот такая вот по отношению, в общем, вот этот угол, вот на этот угол у меня повернут план по отношению к северу. То есть настоящий-то север, я понимаю, он у меня вот сверху, а тот план, который, вот он у меня второй, сейчас я здесь покажу его, они рядом у меня. Вот, ситуационный условный план, вот он мне так удобнее, значит, вот эта планировка, сейчас, чтобы сразу было понятно. Вот мы имеем вход, вот так удобно ориентироваться. То есть вот эта вот часть у меня входная, это какая-то у меня рецепция, здесь место ожидания. Дальше мы проходим, то есть здесь вот какие-то отели, какие-то магазинчики, какие-то, в общем, вот с этим планом работать намного комфортнее, чем с повернутым на какой-то там 131 градус. И вот мы видим этот значок здесь. Вот мы видим этот значок, он показывает, куда уходит север, в какую сторону. Я его вставлял и поворачивал руками. Вот. Но решил, что лучше попробовать это сделать с помощью Dynamo скрипта. Вытащить из вида вот этот масштаб и вытащить угол поворота, который вы видели, 131 градус. Вот. И теперь мы попробуем. Давайте я, например, изменю этот масштаб и, например, поверну этот угол. Вот видите, он поворачивается. Единственное, что он поворачивается против часовой стрелки. Но мне это не принципиально, потому что он у меня автоматически все делает. Вот. И размещу то же самое на вот этом виде. Так, скрипт, вот он, 17-й уже. У этого вида масштаб 200, поворот вот сюда. Так, вот мы видели. Тот мы говорим. Так, запускаем скрипт, в общем. Вот вы видите, масштаб 200 стал, такой как у вида, и повернулся на север, вот как здесь. То же самое и здесь. Стал 300 и повернулся вверх. То есть скрипт прорабатывает абсолютно все виды, на которых будет размещаться вот этот вот условное обозначение. Если я его даже на планах поставлю, он у меня подхватит масштаб и повернет стрелочку.
например, сюда. Мне даже не нужно теперь проверять, там, смотреть, там, 150 масштаб, еще какой-то. Я просто запускаю очередной раз скрипт, и он мне сам все делает. Поворачивает на север условное обозначение розы и выставляет сюда масштаб соответствующий. Как видите, скрипт не имеет никаких управляющих нодов, он работает по всему проекту, то есть по всем планам. Он проверяет полностью все виды и проверяет на этих видах вот это семейство созданное. И меняет его, только его. Он больше ни с чем не работает, поэтому никаких управляющих нодов ему не нужно. Не нужно выделять это семейство, не нужно выбирать виды. Он просто все виды, все прорабатывает полностью по всему проекту. Вот такой скрипт. Спасибо за внимание, всего доброго.